Шановні друзі, просимо вибачення за суттєву затримку, пов'язану з трафіком в місті Києві. Тож ми змушені розпочинати поки що з наших головних, скажімо так, спортивних героїв. Скажу лише, що 16 по 18 грудня в Україні в місті Бровари буде проходити міжнародний хокейний турнір «Євро -Айс Хокей Челендж. Учасниками цього турніру є національні збірні команди України, Казахстану, Польщі та Румунії.

Я очень доволен тем, что турнир проходит в Киеве. Это впервые для него будет этот турнир вообще на территории команды хозяев. И он очень доволен тем, что увидел других игроков, которые немножко выше мастерства, чем были в ноябре месяце. Yes, I'm excited to um watch the players that we have because a lot of them are different from the last tournament but have some international experience. Новые игроки, которые приглашены на этот сбор, они намного э лучше и и по terms уровню хоккейному и и по мастерству, и а также по по опыту, и которые выступали уже на международном уровне, так что это этим он очень доволен. Також слід сказати, що матчі турніру Ice Hockey Challenge будуть транслюватися на першому національному телевізійному каналі. Мова йде про матч національної збірної команди України з 15 хвилинним запізненням, щоправда. І Федерація хокею України разом з її партнером учредила спеціальні призи для кращих гравців матчів, а також для кращих гравців турніру. Ви от можете побачити їх. Справи від нас компанія Чісо буде вручати фірмові годинники найкращим гравцям турніру, кожному у своєму амплуа. А партнер федерації, компанія Фокстрот по закінченню кожного матча буде обирати кращих гравців команди і вручати їм пам'ятні призи. Що ж, перейдемо до ваших запитань, шановні друзі. Будь ласка, якщо у вас є запитання, піднімайте руку, запитуйте про підготовку нашої команди до турніру. Подласка. Константин Дульцев, Национальное радио. Дейв, за первый, за второй тренировочные сборы. Это все кандидаты, которые есть сейчас в состав сборной команды Украины? Или на третьем сборе вы еще кого-то будете привлекать, просматривать? Я думаю, лучше я отвечу на этот вопрос, так как не всех знают кандидатов. Это большая часть. Некоторые по обстоятельствам играющие в Казахстане и в высшей лиге, опять же, таки не могут из-за того, что там нет перерывов. Хотя и, просто, и еще люди, которые получили травмы. А так в основном это уже у нас не так уже много хорошего уровня игроков на Украине. То есть то, что есть у нас, то есть. И в дополнение в молодежной сборной те кандидаты, которые сейчас играют в Беларуси, есть там пара-тройка ребят. Ну на нашем сборе в ноябре участвовали двое из этой команды, так что пока есть, вот такой ответ есть. Ну а после, после турнира посмотрим, там будут и отзывы и, и, и посмотрим, как они сыграют. Так что это будущее, да, наше. Так что я думаю, есть там. Также значит, что тренерский штаб ознакомится с видеоматериалами про чемпионат света и уже тогда будет принимать решение, что разыпрошлять так или иначе выполнявцев до склада национальной сборной. Пожалуйста, еще запросите. То, что, здравствуйте. Юрий Данилов, газета Киевский ведомость». То, что один из соперников сборной Казахстана, это плюс нам или минус? То есть она как бы один из главных на чемпионате мира? Uh, I think it's very good to have Kazakhstan as a, an opponent in this tournament. Um, it's it's going to hopefully bring the best out of our players. They have a very strong team. Um, most of their players play in the KHL. Mm -hmm. континентальной хоккейной лиги а может даже и вся и может быть это поможет игрокам нашей сборной показать больше лучший уровень мастерства тоже команда становится лучшей командой если она играет против сильных соперников и в догонку а вы знаете она сильнейший состав привезет или нет Состав команды, который, на мы имеем по, по Казахстану, uh, все игроки из КХЛ, но там еще нет игроков, которые по, по нашим сведениям будут участвовать в апреле, это uh, будут национализированы. там один, по-моему, канадец и из чех или кто там. Так что, может быть, не, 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 не оптимальный состав для них, но все равно очень сильная команда. Спасибо большое. Ну, насправді ще доповню щодо складу збірної Казахстану. Практично три повні п'ятірки, які приймали участь в останньому чемпіонаті світу, їдуть до Києва. Це все гравці команд континентальної хокейної ліги. Будь ласка, ще запитання. Троць, Україна молода. У мене питання до Дейва або можливо до вас, Дмитре. От на попередньому зборі список викликаних гравців формували ви, зокрема. Цього разу хто от, чи Дейв причетний до формування списку? Чи хто хто його складав? Ну це не, не только задача. Як би моя. Я не один в цьому участвував, в в цьому и генеральний менеджер і со ну, мною. Так получается, что у нас это было запланировано, что первый сбор будут принимать участие одни игроки, на этот, на этот сбор мы вызываем совсем других, ну или почти других, хотя несколько ребят с предыдущего сбора тоже есть в составе. Вопрос был, кто участвовал в организации, это те же самые люди, то генеральный менеджер ну, вместе со мной, Дэйв, на данный момент еще не принимает участие, он... Приймають участь, хто буде із вибраних на, визваних на збор, хто останеться, а хто буде освобождений завтрашньої тренування. Тобто мова йде про безпосередню участь у самому турнірі, адже згідно регламенту цього турніру, лише 22 гравці мають право брати у ньому участь від однієї команди, навіть незважаючи на те, що це команда господарів чи це команда приїжджа. Будь ласка, ще запитання. Мистер Льюис, скажите, пожалуйста, насколько вы огорчены или, может быть, удовлетворены тем результатом, который показала наша команда на прошлом челлендже? Ну, то есть одна победа в трех играх. Спасибо. The last tournament in Poland, um, we had a, a new, young-looking team. It was great exposure for our young players to play the Russian team and the Polington team. It's part of their development to make it to this level. Это, это, часть их, их, роста как хоккеистов. So Весь турнир проходил действительно на, на, таких хороших эмоциях, и в конце концов последние четыре периода мы сыграли на ноль, и, и, и все ребята отдавались с полной, с полной отдачей играли. No, no negative at all. I, I think it was it was good for me. It was good for the young players. Um, and you have to go through growing pains to become a stronger federation. Никакого негатива с этого с предыдущего сбора не было, и это как часть роста в любом деле надо, как говорится, наша пословица, тяжело в учении легко в бою. То есть это надо во время становления мастерства бывают какие-то и неудачи, и поражения, и, и словами алискими это просто пройти через боль, которую для того, чтобы стать лучшим. Запитаю. Господин Льюис, будет ли Михаил Захаров на Еврохоккей челлендже в Броварах? И вопрос номер два: как в вашем тренерском штабе распределяются полномочия? То есть, кто за что отвечает, кто за защиту, кто за нападение, там кто игру в большинстве, кто в меньшинстве? Такие моменты можете прояснить. Щодо Михайла Захарова, то Михайло Захаров вже приймав участь у першому тренуванні національної збірної, яке відбулось сьогодні о 12.15. Він брав в ньому участь. А Щодо іншого запитання, то зараз пан дасть відповідь. He's responsible with the forwards. Mr. Zaharoff with the defense, and I'm responsible for those two player people. Yeah, yeah, it's going to be a coaching staff of a team effort, and that's how I want our team to play, as a team, no individual. I will listen to suggestions, and it's good to have good conversation. Today it's easy because we don't play a game. It's harder after a game to make decisions on the next game. Справа, Мова пошла про то, что быть одной командой намного важнее, чем каждый из тренерского штаба окремо будет проявлять свои какие-то навыки и тому и Пожалуйста, еще вопросы. Пожалуйста. Овертайм, Харьков. Мистер Льюис, видели ли ви вы хотя бы один каток в Украине, кроме Браворского терминала? И какое у вас, на вас производит впечатление тренировочная база в Украине по сравнению с Национальной хоккейной лигой или хотя бы Белоруссией? Я yeah, the, the видел два катка на ну, Броварского и на Намельникова. На и, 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 вчера вечером мы катались на Намельникова. И вчера ну, ну И, Броварская арена, конечно, более-менее удовлетворяет потребности. То есть вас уже трудно чем-нибудь удивить. So you, you want... I've seen a lot of rinks in Canada too in the United States um, and in Russia so the important thing about an ice rink is that it has ice and boards so people can play hockey but